Итак, это новый объект, заказ от студии печного дизайна, камин в неорусском стиле, кирпич ручной формовки, донские зори. Итак, расстелили уже рубероид и начинаем изолировать деревянную стену. Параллельно производится затарка кирпича. На улице изготавливаются детали, конфетки, карнизы, плинтуса, пояски. И мы начинаем. Поехали! Пока здесь изготавливаются детали, там уже делается раскладка первого ряда. Такой вот интересный кирпич. Это начало конфетки. Не успели закончить первый ряд карнизный, как сразу же приходится точить дальше конфетки. И этот же кирпич, помимо конфетки, сразу же на нем делается выборка для ниши под изразцы. То есть и сейчас следующий также пойдет в перевязку сюда, а второй опять будет для ниши изразцов. То есть вот так вот в одном кирпиче сразу несколько позиций. Бывает, конечно, в этом кирпиче и вот такие дефекты. На лицевой части их не видно, а на срезе появляется канавка. И кто-то скажет, что это брак, а я скажу, что это история. Здрасте. Привет, труженикам. Привет. Ну как, заехали на объект? Да, уже вот вчера заехали, делали, тут уже обустраивались, теплячок пока поставили. Первые ряды вот сегодня уже начали точить. Сейчас покажу. Вот, у нас уже получается первый ряд. Конфетки уже вот второй ряд сделали. И начинаем уже ниши под изразцы. Вот так вот. Слушай, а первый ряд весь будет у тебя с внутренним радиусом? Я вроде наружный. Первый ряд, да, тут получилось небольшое изменение. У нас фундамента не хватило для еще одного ряда, для наружного радиуса. Ну, я заказчикам звонил, показывал. Размеры те же, что и в проекте? Или поменьше получилось? Чуть-чуть сделались поменьше, еще видишь, из-за чего. Они-то сделали размер, а стена деревянная 5 сантиметров мы изоляцией съели. Еще покажи мне кирпич по литру. Потому что в проекте что-то больно пестровато было. Я смотрю, вот цвет более-менее однородный. Ага, вижу. То есть желтенький есть и красненький, и черный. А на срезе он какой весь получается? На точенку только красный будешь брать?
Но он и этот кирпич, он даже коричневый и желтый, он на срезе получается красного цвета. Понятно. Так, слушай, а смесь у тебя светлая какая? Ты ж с основитом работаешь постоянно? У тебя обычно темная была, сейчас смотрю, какая-то светлая. Так, а смесь мы используем основит цементно-песчаная, бежевый цвет. Ну, мы в основном с цементными смесями на лицевую кладку используем. Понятно. Слушай, по времени сколько рассчитываешь, тебя займет до сдачи? Ну, примерно, не знаю, дней 8 это точно, а там может быть и больше. Сейчас пока непонятно, как это все пойдет. Они конфетки много занимают времени, плюс на одном кирпиче у тебя идет и конфетка, и другая еще, вот ниши сейчас. Потом сразу же идут внутренние вот эти срезы. Долго с ними возиться. Понятно. Ну, держи в курсе. Ближе к середине покажешь, как процесс идет. Да, хорошо, там сейчас мы как полочку уже начнем образовывать. Ну, давай. Удачи вам. Ага, ну все На тогда, связи. пока, на связи.